Князь у синем море ходит, синем море глаз не сводит. Глядь, поверх текущих вод лебедь белая плывет. Здравствуй, князь ты мой прекрасный. Что ж ты тих, как день ненастный? Опечалился, чему? Говорит она ему. Князь Гвидон ей отвечает. Грусть тоска меня съедает. Люди женятся. Гляжу, не женат, лишь я хожу. А кого же на примете ты имеешь? Да на свете, говорят, царевна есть, что не можно глаз отвесть. Днем свет Божий затмевает, ночью землю освещает. Месяц под косой блестит, а во лбу звезда горит. А сама-то величава выступает, будто пава. Сладкую речь-то говорит, будто реченька журчит. Только полно, правда ли это? Князь со страхом ждет ответа. Лебедь белая молчит и, подумав, говорит. Да, такая есть девица, но жена не рукавица. С белой ручки не стряхнешь, да за пояс не заткнешь. Услужу тебе советом, слушай обо всем об этом. Порой сдумай ты путем, не раскаяться потом. Князь пред нею стал божиться, что пора ему жениться, чтобы об этом обо всем передумал он путем, что готов душой страстной за царевную прекрасной он пешком идти от сель хоть за 30 земель. Лебедь тут, вздохнув глубоко, молвила: зачем далеко? Знай, близка судьба твоя, ведь царевна это я. Тут она, взмахнув крылами, полетела над волнами и на берег с высоты опустилась в кусты. Встрепенулась, отряхнулась и царевной обернулась. Месяц под косой блестит, а во лбу звезда горит. А сама-то величава вступает, будто пава. Сладкую речь-то говорит, словно реченька журчит. Князь царевну обнимает, к белой груди прижимает и ведет ее скорей к милой матушке своей. Князь ей в ноги умоляя: государыня родная, выбрал я жену себе, дочь послушную тебе. Просим оба разрешения твоего благословения. Ты детей благослови жить в совете и любви. Над главой их покорной мать с иконы чудотворной слезы льет и говорит: Бог вас, дети, наградит. Князь недолго собирался, на царевне обвенчался. Стали жить да поживать, да приплод поджидать.